пригодится полотенце, пригодится борода. Да, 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 пригодится борода. Да, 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 пригодится борода. То ни мышь пищит, ни мороз трещит, в сковородке блин за блином шкварчит. Потратили на вот это вот все. Расскажите, пожалуйста. Я тебе расскажу. Сколько времени потратили, спрашиваю? 150 блинов, это сразу говорю. Начала процедура со вчерашнего вечера, то есть 12 часов дня. И вся ночь. И сегодня. Сын помогал, младший? Сын младший помогал. А старший? Старший поддерживал. Здравствуй, масленица! Дай нам маслица, надоели нынче кража нам тащи. И блины, блины, блины на стол тащи. Появились два блина. Это солнце, блин, а рядом, блин, луна. Один блин горячий, другой блин холодный. Полезай на небо, если кто голодный. Как надо вообще делать? Обыкновенный жим. Жим? Да. А можете правильную технику показать? Я просто хочу, да, и конечно, я все полностью снимаю, мне же надо правильная техника. Техника вот она. Жим, раз, рука полностью разгибается. Совершенно верно. Полностью, в локте, пятки нет. Короче, колени ровные, все, отлично. Давай, Саня. Скажите, пожалуйста, пару слов о сегодняшнем празднике. Чудесный праздник. Масленица, прощание с зимой, встреча с весной. Интеграл, сами видишь, круто организовал мероприятие. Привлекли хор, привлекли трудящихся с наших цехов и производств, которые показали, что они могут сделать дома. Выпекли блины, пироги. А что, Нарнатович, а вы хоть сами сегодня кушали блины? С удовольствием. А блины Раисы Викторовны? Блины Раисы Викторовны кушали? Я поел блины Раисы Викторовны с творогом. Я поел ее капусточку соленую. Сало было очень вкусное. Я поел у ветеранов хворост. Я у электроники поел блины с малиновым джемом. И еще там какая-то фантастическая вещь с фруктовыми феериями. Все очень Короче, вкусно. Вы сегодня все, наверное, все, что было, все попробовали. Закрыли углеводное окно. Спасибо, Александр Ранатович, за интервью.
честной народ, блина, сырное веселье, солнцем по земле идет. Позабыли свое горе, одолеем как-нибудь. С песней русское застолье, да с души легко вздохнуть. Эх, Масленица, сытная, медовая, молодежь несет за соль, румяная, бедовая. Аромат на удивление, пышных блинчиков гора. К ним душистое варенье.